Приветствую вас, мои дорогие любимые подписчики и гости моего канала. Для тех, кто пока со мной не знаком, меня зовут Виктория. Девчоночки, предлагаю сегодня отступить от темы мужчин, подумать о нас, любимых. Подумать, что нас в ближайшее время ожидает, о чем предостерегают, чем порадуют нас, какие события на пороге, что гремит, что стучит в вашу жизнь. Вот так вот назову тему этого расклада. Подумайте о себе, любимой. Подумайте, что у вас сейчас в жизни происходит, какие у вас есть проблемы, что бы вы хотели решить, какие у вас планы. Обо всем подумайте, мои хорошие. И мы начнем. Смотрите, тайна, Верховная Жрица выпала. Это карта аркан тайны, какая-то скрытая тайна. А это же еще и аркан говорит о развитой интуиции. Какая-то тайна, может, вам откроется. Так, ну что, начнем. Вот это, смотрите, на дне колоды аркан обмана. Обман, хитрость, где-то какая-то уловка. Что это такое произошло? Так, смотрим, в каких вы энергиях. В каких сейчас вы энергиях. Ну, я бы так сказала, довольно-таки очень хороших. Довольно не в плохих энергиях. Смотрите, сама по себе вы стабильная такая, умеете сама за себя и постоять, и заработать, и обеспечить. Тут вас показывают, что у вас в принципе все неплохо. Девятка кубков. Это когда у человека все есть. Ну, что-то, возможно, не хватает. Потому что вас показывают, как будто вы что-то ждете, чего-то ожидаете. Вот как бы вроде бы много чего уже сделали, а вот теперь вот сидите в периоде ожидания. Вот сидит, смотрите, девушка на дереве. Вон, рядом грабли. Вот уже поработала, уже много чего сделала. Вот теперь сидит, ожидает чего-то. А этот аркан говорит о том, что в принципе у вас все неплохо. У вас есть и дом, и в доме. И многие желания вы уже в своей жизни исполнили. А что вы ожидаете, карты? Расскажите, что ожидает? Какого-то шанса, какого-то новой возможности, какого-то, может быть, новых отношений. Это именно ожидание что-то нового. Ну да, интересно. Так. Что вы еще сейчас, что у вас сейчас еще происходит? Давайте дополню, чтобы вы понимали, ваш расклад или нет. Перемены. Ну, интересно. Тут дело в том, что сейчас идут в вашей жизни перемены. Что-то вы уже сделали в жизни, делаете для достижения какого-то результата, чтобы быть ресурсной женщиной. Ресурсной. Карта императрицы — это может быть стать мамой, стать женой, стать богаче, вот именно ресурсно. У вас какие-то идут перемены к достижению к этой цели. Смотрите, на коне сидит женщина, девочка, чтобы стать императрицей. Чтобы достичь желаемого результата. У каждого своя мечта, у каждого свой результат. Кто-то уже давно мама хочет теперь быть богатой, допустим. Ну, либо хотя бы не бедной. Вот так скажу. И у вас прямо сейчас фортуна на вашей стороне, я хочу сказать вам, девчонки. И эта карта говорит, фортуна сейчас на данный период жизни, если еще не настала, то вот-вот это все произойдет на вашей стороне. А что сейчас для вас важно, мои хорошие? Дом в доме, быт, стабильность. Так, четверка жезлов — это карта жилья, дома, стабильности, крепко стоять на ногах. Ну, это понятно, это нормальное человеческое желание. А в чем же тогда сейчас вам помогают высшие силы? В чем помогают? Дают вам новую идею. Новую идею. Мысли. Видите, смотрите, девушка с ключиком от... Вот это ее мысли. Лабиринт у нее целый в голове идей. Кому-то из вас, возможно, если еще не пришла новая идея, какая-то мысль,
что надо сделать в своей жизни, как повернуть свою жизнь, то это случится, поможет вам. Высшие силы вам дадут какой-то толчок. Кому-то сон приснится, кому-то соседка будет что-то говорить, а вы раз идею уловите, либо подружка. Этот ключик вы найдете. Я, ну, чтобы понятнее объяснить, то я скажу, какая-то мысль вас посетит, либо уже посещает для достижения какого-то результата. Кто-то из вас, девчонки, там, допустим, работу поменять, кто-то отношения какие-то нехорошие закончить, кто-то, ну, принять какое-то решение, выйти из какой-то проблемы, как, чтобы достичь этой стабильности. Но какую вам сейчас надо ставить цель, вот в этот период жизни? В этот период, когда вы включили, актуально в любой момент, когда вы смотрите. Что-то с прошлым, что с прошлым? Если у вас что-то затянулось в прошлом, где-то, ой, вот, тут посмотрите как. Если у вас что-то затянулось в прошлом, если у вас есть какая-то невыясненная ситуация, которая вас тянет назад, сердечко болит из-за этого, какие-то ситуации, у кого-то, ну, может, даже с личными отношениями, у кого-то именно с какими-то делами бытовыми, ну, там, у кого-то, может, суды, знаете, оно вот это тянет, и вот это вы все думаете, тянет вас в состояние жертвы, видите, повешен, это жертва обстоятельств, сердечко болит, это надо отпускать, девчонки. Это надо научиться уметь отпускать. Конечно, легко рассуждать, но это надо научиться, переключиться на что-то другое. Переключиться, ставить себе цели. Это убрать надо с вашей жизни. Что-то вас тянет назад. От этого у вас, возможно, где-то затыки. Где-то у вас затыки в вашей жизни. Из-за того, что вы где-то привязались очень сильно к прошлому. То ли отпустить того мужчину, которого уже не будет в вашей жизни. Вы это подсознательно понимаете, а все о нем думаете, а все на него расклады смотрите, а его уже 3 года, как он не проявляется. Надо забыть, надо поставить цель нового мужчину. Кому-то на работе, ну, может, тут не работа, тут больше что-то такое духовное показывают. Что-то тянет вас сильно назад, девчоночки мои. Что вас ожидает в ближайшее время по дому? По вашему дому, именно по вашему дому, в ближайшее время. Умеренность, стабильность. Если были ссоры, конфликты, может, там с детьми, с родственниками, примирение. Ну вот, решение какой-то сложной ситуации. Что это значит? Ну вот, примирение мне чаще. А вы знаете, вышли все старшие арканы. Очень сильные карты вышли. Очень сильные карты вышли на этот вопрос. У вас, если какие-то проблемы в доме, это все решается. Все решается. Почему отшельник, мне интересно. А, и еще это. Еще и карта аркан Луны вышел. Тут, девчоночки, я склонна думать, что настолько будет дома все спокойно, мирно, что это аж дотянет до того, что вы будете чувствовать себя аж одинокой. Вы будете больше посвящать времени себе любимой. Может быть, кто работал на дому, ну, допустим, немножечко будет затыки, будет спокойно, ну, меньше работы будет, вот так вот скажу. Вот я, допустим, тоже на дому работаю, вот как бы, допустим, там, допустим, меньше будет моей работы, я больше посвящу времени себе, там, довяжу свитер, в конце концов, ну, допустим, это я как пример. Ну, карта мир, вы будете много уделять времени, вот, ну, мир, смотреть телевизор, смотреть передачи через интернет, общение через интернет, как-то, ну, настолько все вот прям такие спокойные легли карты, принять, если у кого-то дела судебные, разрешаться к миру, к хорошему результату, в вашу сторону, в вашу пользу. Ну, где-то там какие-то проблемы. Если у вас там были скандалы, конфликты дома, это все тоже будет. Вот, мир, карта мира, она о многом говорит. А отшельник, я вот подозреваю, что будете чаще, так знаете, в спокойствии находиться, в умиротворении, умеренность, в умиротворении будете находиться. А что по вашим финансам в ближайшее время? По финансам. Карты, что будет по финансам в ближайшее время? Каждый свой срок ставите. Туз пас пентаклей. Восьмерка мечей.
Ну, а двойка кубков вы причем? Так, ну тут смотрите. Финансы медленное, развитие будет, но медленно. Кто-то вам будет помогать. Иногда вы будете думать, ой, ну, у меня не получается, ой, мне бы больше надо было, ой, бы я бы хотела. А на работе у меня, допустим, я как это нету возможности для перспектив, нет, ну, как-то так вы будете себя загонять в эту клетку. Это мозговая клетка ваша. Это ваш внутренний мир. Это вы так внутри будете думать. А на самом деле будут люди, которые вам будут поддержкой на работе, допустим. Это двойка кубков, если ложится не на отношения, это на партнерство, на хорошее партнерство. Человек, который с вами рядом работает, доверяйте ему. Вот тут мне карты об этом говорят. Вы идете в правильном направлении, Аркан говорит. В правильном направлении. Если у вас на работе уже там так все достало, замучило, вы думаете, ну тут, наверное, никогда и зарплату не подымут. Кто-то вы мысли. То этот аркан говорит, подымут. Рано или поздно подымут. Не скоро, но подымут. Ну, по финансам, что? Ну, давайте дополним, потому что тут непонятно, как по финансам будет в ближайшее время. Ну, не так много бы, как вы хотели. Вот так я ответ дам. Не столько много, сколько бы вы хотели. Чуть-чуть меньше, чем вы думаете. Ну, то есть обычная стабильность. Ну, вот сколько вы получали, ни больше, ни меньше. Вот так. Вот так я больше скажу. Если у вас, девчоночки, сейчас есть какие-то нерешенные проблемы, как они разрешатся в ближайшее время? Что вам скажут? Как они разрешатся в ближайшее время? Правосудие. Будет все по справедливости. Вот на чьей стороне правда, вот так и будет. Так и решится ваша проблема. Видите, тут она решится. Она однозначно решится. В правильную сторону. Взвешенную правильную сторону. Вот так вот ответ. Я даже дополнять не буду, потому что ваша проблема в ближайшее время решится. И решится в правильную сторону. А вы сейчас скажете, в мою или нет? А я ж не знаю, кто из вас прав, какая там проблема, кто, из-за чего эта проблема в конце концов. Вот как должно решиться в лучшее, в правильное, справедливо, так и решится. Давайте посмотрим предостережение. О чем предостерегают в ближайшее время? На что вам стоит обратить внимание? На что вам стоит обратить внимание? Дорога. Будьте внимательны в дороге, в переезде, в смене работы. Могут быть конфликты. Так. Ой, смотрите, девчонки, еще раз повторюсь. Если вы запланировали какой-то переезд, планируете новую смену работы, где-то, скажем так, поменять якорь, видите, где-то свой пристроить в каком-то месте, в другом. Будьте очень аккуратны. Будут люди, которые могут вам мешать, козни вам строить. И какие-то у вас есть мечты. Не пребывайте в розовых очках, по-простому скажу. Смотрите более реально, более внимательно, более приземленно на все, что касается вот каких-то вашей сменной обстановки. Переезда, какая-то вот, допустим, даже вы планируете в дальнюю какую-то дорогу. Будьте аккуратны. Смотрите, не доверяйте так сильно уж людям. Тут есть предостережение об этом. Ну и, соответственно, сильно не надо пребывать в розовых очках. Смотрите на мир более приземленно, более трезво. Вот об этом карты предостерегают. Что грядет в вашу жизнь? Что грядет в вашу жизнь в ближайшее время? А давайте сделаю так. Очень много карт вышло уже. Я соберу их, чтобы другую колоду не брать. Перетасую и задам этот вопрос. Что грядет в вашу жизнь в ближайшее время? Так, смотрите, ну аркан не перевернулся, то мне тут мои подписчица говорит: Виктория, у вас там карты падают, а вы не говорите, что. Буду озвучивать. Карта не перевернулась. Что грядет в вашу жизнь? Что грядет в вашу жизнь? Что грядет моим девочкам в ближайшее время?
стабильность, умеренность, то, что я уже говорила. Какие-то знания будете новые получать. Стабильность. Исполнение желания. Это карта исполнения желания. Но вас сразу в самом начале показали, что вы уже многие желания в своей жизни добились. Еще, значит, какое-то исполнится ваше желание. Это карта какой-то новой информацию вы получите. О чем-то что-то узнаете. Видите, мальчик стоит на книжках, знания получает. Он такой любопытный мальчишка, он много читает, много интересуется, много узнает. Это придет вам какое-то известие. Но это еще может быть говорить о том, что известие... Ой, сплетню какую-то узнаете. Вот так я скажу. Какую-то узнаете сплетню. Но я подозреваю, что это вам никакого вреда не принесет, потому что карта стабильности выпала. Исполнение желания. Умеренность, примирение. Так, что еще? Чем порадует в ближайшее время вас? Чем порадует моих девчонок? Что стучит, что гремит к моим девчонкам? Ну, с работой будет у вас налаживание. Все нормально. Рыцарь кубков кому-то. Ой, прям бежит. И все-таки эта карта иллюзии выпала. Кому-то скажу так. Придет мужчина, парень, молодой человек, мужчина с какими-то приятными, возможно, даже на работе. Возможно, даже на работе. Но есть такой шанс. С романтическим подкатом к вам. Вот так я скажу. Какой-то молодой человек с романтическим подкатом. Но вы будете пребывать в неких иллюзиях, фантазиях, в мечтах. Даже у кого-то из вас, девочки, бабочки в животе загорятся. Это я вам точно говорю. Но нас предупреждали Шати Аркан. Говорит, будь аккуратна, внимательно, присмотрись. Мужчина, парень может быть романтичный, может быть младше вас, может быть такой настойчивый. Ну, приятно так ухаживать, что забьет вам баки. Вот так вот, может, карты говорят. Что еще? Что еще девчонкам грядет? Стучит, гремит в ближайшее время. То, знаете, женщину показывают, у которой проблемы с деньгами. Она вот такая именно проблемная. У нее то со здоровьем проблемы, то у нее все болит, то у нее вечно денег нет, то она... Ну, такая, знаете, вот есть такие люди. И мне попадается, и наверняка и вам они встречаются. И вечно, и как с ней не встретишься, она тебе жалуется на свою жизнь. Все негативное, у нее все вокруг, все плохо, все везде плохо. Она будет уходить с вашей жизни. Она будет уходить. Теряйтесь, скажем так, от таких людей. Надо тянуться к успешным людям. И тогда успехи к вам будет липнуть. Теряйтесь от таких людей. И вот такая вот, если у вас есть женщина, и вы поняли, про кого я говорю, она будет уходить с вашей жизни. Теряться с вашей жизни. Так, вот это мне нравится. Что еще? Чем порадует моих девчонок в ближайшее время? А у кого было разбитое сердечко, кто очень много переживал, кто прям места себе не находил, вот вы, может, видно эти арканы, кто-то вам очень сильно разбил сердечко, неприятно сделал, получите вести от этого человека. Известия получите, и очень, даже скоро, это очень быстрая карта. Вот вы не находили себе места, вы много думали, вы снилось, думала, накручивала и тому подобное. Сердечко, смотрите, раненое. Получите известие от этого человека в ближайшее время. Ну, давайте и еще, и будем закругляться. Ну, еще что на пороге, что гремит, что стучит к моим любимкам. У вас будет все получаться, за что вы не возьметесь. Воспоминания прям какие-то. Опять же говорю, не колупайтесь в прошлом. Отпускайте прошлое. Опять, это вы можете опять окунуться в прошлое, может быть, потому что этот объявится, который вам когда-то сердечко разбил. И вы начнете опять в этом загонять себя. Это будет манипуляция. Не надо. Этот человек будет вас опять загонять в эту клетку. Это у вас такие проблемы. Зачем оно вам надо?
вы начнете колупаться опять в этом прошлом, если только начали отпускать. Это вообще какой-то проблемный был человек, судя по всему. Давайте, что порадует, а то это не сильно радует. Ну, любовь. Если у вас не было отношений, если вы свободны, ну, тут любовь. Любовь, понимание. И у кого не было давно отношений, тут грядет к вам любовь. Ну, тут четко аркан вам показывает. Но только откройте свое сердечко. Откройте. Откройте свое сердечко для новых отношений. Это для тех, у кого давно не было отношений, либо хотел, ну, затянулась какая-то ситуация. Впустите в свою жизнь, откройте сердечко, будьте открыты миру. Миру мужчин, вот так я скажу. Мужчины, мира мужчин. Аффирмации смотрите на любовь. У кого нет давно отношений, а вы бы их хотели, смотрите аффирмации на любовь, девчоночки. Это такой маленький совет от меня. Вот любовь грядет. Любовь, отношения, чувства. А у кого есть отношения, но отношения какое-то как затянулось. Ну, может быть, человек в паузе был, пропал, какую-то дистанцию от вас держал. Тут отношения будут, ну... Да тут какой-то праздник вам намечается, какое-то, может быть, событие, встреча с подружками еще вас тут ожидает. Вот. Встреча с подружками. Кто-то из вас, девчонки, научится два дела одновременно делать. Кто-то найдет золотую середину в отношениях. Там на некоторые вещи глаза, может, закроет, а на другие откроет. Ну, я не знаю. Ну, тут именно золотую середину в чем-то, может быть, в работе. Но тут еще намечается какая-то... Может быть, с девчонками по магазинам поедете. Может, какой-то праздник. Ну, не может, а точно у вас будет. Встреча с подругами. Вот, знаете, 3 подружки встретились и давай рассказывать друг другу всякие истории. По магазинам пошли. Ну, такие приятные мелкие события. Вот так вот. Давайте, девчоночки, так. Хочу сделать... Что нам, вам, мне заодно совет от высших сил на ближайшее время. Вот раз вы включили, в любой момент актуально это видео. Этот особый случай сегодня. Вот как хотите, так и понимаете. Этот особый случай сегодня. Может, у кого-то сегодня очень важные события будут. Мы ж не знаем. А потом, девчонки, в комментариях вы мне напишите. По лайкам, по отзывам, по комментариям буду понимать, насколько приятно, полезно, интересно наш с вами взаимообмен. Роднулечки, приглашаю на личные расклады. Все мои данные под описанием под видео. В комментариях пишу. Всем желаю взаимной любви, мирного неба над головой и верить в себя. Доверять и верить в себя. Это важно, это главное, это тоже много значит. Все, я с вами не прощаюсь. Я вас очень сильно люблю. До следующего расклада.